нас вторая часть. Собственно, это наша зарядка. Все, кажется, он брак уже. Как вы здесь видите, он уже не поможет мне. Попробую вот так вот сдвинуть. Так. Если не получится при помощи клея, я не знаю, что с ним дальше делать. Если кто-нибудь знает, пожалуйста, помогите. Ужасный запах здесь. Какой вонь. Что-то у меня здесь в телефоне проблемы с памятью. Так, как оставляю вот это все вот так. Все, я как боюсь дальше с ним работать. Все, я закругляю чушь. Это у нас ставится вот здесь. Моя. Бля, он уже вышел. Что с ним делать, а? Сейчас же неопытная. Помогите, люди. Вот так вот. Какой-то рукожоп у меня. Собственно, с вами сегодня работает рукожоп. Да. Я признаю, что я рукожоп. Фух. Сработал, блядь. Где зарядка? Куда подевалась зарядка? Неужто мы уронили его?